Ну, старая кляч, пойдем ломать своего Шекспира. Кин. Над черной слякотью дороги не поднимается туман. Везут по кряхтовой дороге мой полинялый балаган. Лицо дневное Орликина еще бледней, чем лик Пьеро, и в угол прячет Коломбина лохмотья, сшитые пестро. Тащитесь, траурные клячи, актеры, правьте ремесло, чтобы от истины ходячей всем стало больно и светло. В тайник души проникла плесень, но надо плакать, петь, идти, чтоб в рай моих заморских песен открылись торные пути. Все мы, святые и воры, из алтаря и острога, все мы, смешные актеры в театре Господа Гога. Бог, восседая на троне, смотрит, смеясь на подмостки, звезды на пышном хитоне, позолоченные блестки. Как хорошо и привольно в ложе предвечного света Дева Мария довольно смотрит, склоняясь в либретто. Гамлет, он должен быть бледен, Каин, то должен быть грубым, зрители внемлют победным солнечным ангельским трубам. Бог, наклонясь, наблюдает, к пьесе он полон участия. Жаль, если Каин рыдает, Гамлет изведает счастье. Так не должно быть по пьесе, чтобы блюсти упущение боли. Глухому титану верил он ход представления. Боль вознеслась горою, хитрой раскинулась сетью. Всех утомленных игрою хлещет кровавою плетью.